Добрый день, дорогие друзья. Мне сегодня хотелось бы проанонсировать несколько мероприятий, связанных с культурой, с творчеством. И не только с этим, учитывая, что в этом году у нас год детского творчества, в основном это касается как раз творчества детского. Очень насыщенная у нас весна культурными мероприятиями и начало лета. И первое мероприятие, о котором мне хотелось бы рассказать, это региональный фестиваль-конкурс «Молодь Фест». Идея этого фестиваля управления, областного управления культуры. Фестиваль проводится под, под патронатом губернатора Эдуарда Леонидовича Матвичука. Фестиваль будет проходить в три этапа. Первый этап – это этап городской. У нас будет он не только городской, но совместно город и район проводит фестиваль. Состоится он 28 мая, начало в 11.00. В чем суть, в чем цель этого фестиваля? Прежде всего, это дать возможность всем, без исключения детям, от 6 до 18 лет, лет показать свои таланты, дать им возможность выступить на широкой публике. Но если говорить о положении фестиваля, чтобы всем было понятно, он проводится по формату «Украина. Майя талант». То есть подход тот же самый. Любой номер можно показать из абсолютно любого жанра, то есть это можно петь, жонглировать, отжиматься, танцевать и так далее, и так далее, и так далее. Самое главное, чтобы этот номер длился до трех минут, в исключительных случаях понятно, что может быть там немножечко больше, и чтобы этот номер был оригинальным, ну, мне кажется, что каждому кажется, особенно родителям кажется, что его ребенок самый лучший, самый оригинальный и самый неповторимый. Поэтому всех детей от 6 до 18 лет мы приглашаем принять участие в этом фестивале. Все дети города и района вместе со своими родителями могут подать заявку, вернее, заполнить анкету для участия в этом фестивале. Анкеты принимаются до 25 мая в городском или районном отделе культуры. Телефоны. 22414 и 253.01 районный отдел культуры. 334 03 356 82 городской отдел культуры и Центр культуры и досуга. Приходите, заполняйте заявку и участвуйте в фестивале. Нужно сказать, что второй этап пройдет в городе Южном, там уже соберут весь э, Южный куст всех победителей, а галоконцерт э, уже с подарками, с награждением под э, патронатом губернатора будет проходить в Одессе в сентябре, в конце сентября или в начале октября этого года. В общем-то, действие такое масштабное, и победителей в городе будет определяться всего три. Это не будет первое, второе место, это будет просто три лучших номера, три лучших участника или коллектива, которые дальше поедут доказывать в том, что они лучшие, в том, что они самые оригинальные, интересные в Южном и потом уже в городе Одессе. Мы надеемся, что город Белгород-Днестровский достойно представит себя, потому что талантов детских у нас очень много, и э, дойдет до гала-концерта. Ну и, конечно, мы приглашаем не только детей, но и родителей, и просто общественность города в течение дня, 28 в 11 часов, этот фестиваль будет начинаться, посмотреть на все таланты, которые есть у нас в городе. Я думаю, что действо будет очень интересным и незабываемым. Жюри, так же, как и в Украине, моя талант будет состоять из трех человек, мы пока, мы жюри уже определили, но тайну пока не раскрываем. Это люди независимые, они не являются работниками культуры или работниками образования города и района. И, в общем-то, мы надеемся, что жюри будет очень объективным. Ну, отношения, конечно же, они к культуре, к образованию, к талантам имеют, но их э, воспитанники, если так случится, э, принимать участие в этом конкурсе, конечно же, не будут. Следующее мероприятие, которое мне бы хотелось дать, тоже небольшой анонс, это фестиваль Пушкин Фест, который мы начали проводить позапрошлом году, мы его проводим раз в два года. В этом году этот фестиваль посвящен э, Лесе Украинке. Цель больше познакомить с творчеством тех известных поэтов, писателей, которые бывали в нашем крае, и связать их творчество и творчество наших детей, не только детей, но и взрослых, с краеведением, скажем так. Уже объявлены конкурсы, которые проводятся в преддверии и во время фестиваля Пушкин Фест. Это конкурс детского рисунка и декоративно-прикладного творчества под девизом «Давняя каска». Это конкурс поэтических произведений, посвященных истории края, и хочу сказать, что уже очень интересные поэтические произведения, которые сдают именно взрослые люди, это очень приятно, и работы достойные. Это конкурс чтецов, который будет проходить в день фестиваля 7 июня, и конкурс фоторабот, фоторабот краю МИ ритмы. Если говорить несколько слов о том, в каком формате будет проходить фестиваль, он, будет, он состоится 7 июня. День рождения Пушкина у нас 6, но мы решили, в общем-то, к пятнице для того, чтобы и не только школьники, но и другие Слои населения могли прийти и посмотреть на этот фестиваль. Открытие будет проходить возле памятника Лайсе Украинки во дворе педучилища. Дальше планируется презентация музейного урока «Два визита в Бессарабию», который будет проходить в Краеведческом музее. Конкурс чтецов, выставка тех работ, которые поступили на конкурс декоративно-прикладного искусства, фоторабот, фото, конкурс рисунков будет проходить в парке Ленина. И конкурс читов также будет проходить в клетке в парке Ленина. Ну а завершится фестиваль подведением итогов во Дворце культуры и спектаклем, который готовится народной, народным театром Прометей. Это спектакль «Триптих» по произведениям Леси Украинки и по ее биографическим каким-то моментам. Называется... У воли моря, лышея душу, напою. В свободе моря лишь только душу напою. Я думаю, что по времени мы уже немножечко позже дадим информацию. Она будет на городском портале и будет распоряжение городского головы, где будет утверждена программа мероприятий этого фестиваля. Поэтому мы еще продолжаем принимать работы. Мы приглашаем, остается буквально всего неделя, мы приглашаем всех желающих, вот в этих конкурсах поучаствовать и подать свои работы в городской отдел культуры. И э, еще один небольшой анонс э, к Дню защиты детей, именно того мероприятия, который готовит э, Центр культуры и досуга. Э, большое мероприятие для детей будет проходить в торговом центре Таврия В. Нужно сказать, что Таврия э, В... В этом плане молодцы, в плане реализации вот таких социальных программ, в данном, в данном случае для детей. Там будет проходить конкурс рисунков 1 июня с 11 часов. Как всегда, Таврия готовит шикарные призы. Это огромные куклы, огромные игрушки для детей. И с двух часов в Спринт-кафе В» будет проходить развлекательная программа. Это будут и мини-сказки для детей, которые показывает арт-студия Джерельцы. Это будет показ детской моды, всевозможные конкурсы, развлечения, викторины поверьте детям будет очень интересно в них поучаствовать естественно с призами и подарками от Тавриевы и закончится это мастер-классом для детей по декоративно-прикладному искусству то есть опять же все это связано с, детским, с годом детского творчества и к этому вот, спасибо подключается вот такой наш большой партнер и спонсор торговый центр Тавриевы и естественно от торгового центра Тавриевы бесплатное мороженое в этот день будет для всех, кто придет к Таврии и поучаствует в этой большой праздничной программе.